Иногда кажется, что именно животные лучше всех умеют удивлять. Они попадают в кадр случайно, но каждый такой момент – маленькая история, смешная, трогательная или совершенно непредсказуемая. В этом видео подборка случаев с животными, которые удалось снять на камеру и в которые трудно поверить с первого взгляда. Если тебе нравятся такие моменты, обязательно поддержи видео лайком, подпишись на канал, чтобы не пропускать новые выпуски, и напиши в комментариях, какой эпизод удивил больше всего. Ну а если захочется поделиться эмоциями, отправь это видео друзьям. Поехали! Охота касатки на ската – это не лобовая атака, а настоящий обманный маневр. Хищник действует хитро и точно, используя скорость, интеллект и расчет, чтобы загнать добычу врасплох. Такой момент наглядно показывает, насколько продуманной и умной может быть охота в дикой природе. Когда охотник превращается в жертву. В этот момент кошка на собственном опыте ощущает, что чувствует мышь, оказавшись по другую сторону погони. Встретить осьминога под водой – зрелище захватывающее и в то же время очень опасное. Этот умный и сильный обитатель океана может выглядеть спокойным, но в любую секунду ситуация способна измениться. Иногда обычная прогулка на лыжах может оказаться опасной затеей. Слава богу, что все обошлось, и лось в последний момент изменил свое решение, позволив человеку избежать серьезных последствий. Медведь, скорее всего, рассчитывал на удачную охоту, но не тут-то было. Свиньи, хоть и домашние, оказались не из робких и дали хищнику достойный отпор. Орел и горный козел. Кто-то явно не рассчитал вес добычи. Этот момент наглядно показывает, что даже у опытных хищников охота не всегда идет по плану. Лев вышел на охоту за буйволами, но немного не рассчитал силы. Их оказалось больше, и в итоге роли поменялись. Теперь уже буйволы загнали царя зверей на дерево, где ему пришлось срочно пересматривать свои охотничьи планы. Дети играли мячом и случайно закинули его в водоем. Пока один из них побежал звать на помощь, второй попытался достать мяч самостоятельно. Но собака, которая была рядом, не позволила ему рисковать. Она оттащила мальчика на безопасное расстояние, а затем, взяв сачок в пасть, сама выловила заброшенную игрушку. Антилопа, ускользая от крокодила, использует все возможные методы и трюки, лишь бы не оказаться в его пасти. Каждое движение – борьба за жизнь, где скорость, ловкость и инстинкт решают все. Желание погладить лося кажется безобидным, но на деле оно далеко не безопасно. Даже спокойный на вид зверь способен неожиданно показать, кто здесь сильнее. Любимое лакомство гепардов – зебра, но только если это не взрослая особь. В противном случае роли меняются, и гепарду приходится уносить ноги как можно быстрее. На видео медведь рванул на малыша лося, но в самый критический момент мама пришла на помощь, и хищнику пришлось отступить.
Ау, девчонки, бывших не заказывали? Как, нет? Тогда почему они снова лезут в окна? Во Флориде после звонка в дверь лучше сначала посмотреть в глазок. Вдруг за порогом гости, которых вы точно не звали на ужин. А тут незваные гости пришли без стука, звонка и приглашения. И совсем не важно, что кафе уже давно закрыто. Но поняв, что их не обслужат, им пришлось удалиться. Белые павлины – воплощение завораживающей и почти нереальной красоты. Их движения спокойны и величественны, а раскрытый хвост выглядит как живое кружево, от которого невозможно отвести взгляд. Схватка автомобиля и носорога выглядит абсурдно и напряженно одновременно. Металл против силы, скорость против массы. И в этой встрече сразу понятно, кто здесь по-настоящему внушает уважение. Думал расслабиться на рыбалке, а пришлось напрячься. Природа решила добавить экшена вместо тишины и покоя. Схватка сокола и курицы казалась очевидной, но на защиту неожиданно пришла коза. Будто сцена из детской сказки, где все идет совсем не по правилам. Отвага или безумие? Ради удачных кадров порой приходится идти на то, на что в обычной жизни не решился бы. Это не кадры из фильма ужасов. Это реальная пещера, в которую, как по мне, лучше не заходить даже из любопытства. Вау, вот это домашний питомец. Хотели бы себе такого? Признавайтесь. Иногда камеры наблюдения фиксируют моменты нападений на людей и совершенно неожиданных героев. Уличных псов, которые приходят на помощь в самый нужный момент. Чтобы защитить потомство, слоны объединяются и встают плотным кругом. Живая стена из силы, памяти и безусловной заботы, перед которой отступает любая угроза. Еще один момент спасения девушки уличными собаками, заснятый на камеру. Тихий, но сильный пример того, как помощь может прийти оттуда, откуда ее совсем не ждешь. Сковородка – универсальный кухонный инвентарь.
Хочешь, разогрей еду, хочешь, пожарь что-нибудь, а если понадобится, и крокодилу по голове настучишь. Сюрпризы в потолке, как оказалось, бывают и такими. Момент, который заставляет замереть от удивления, ужаса и первобытного страха. Кажется, эта черепаха совсем не в восторге от помощи и явно против любого вмешательства. Фермерам на заметку. Мне кажется, это идеальный способ защитить кур от хищников. Да и в таком передвижном выгуле они вряд ли далеко убегут. Это кто у нас в мусорном баке? А, ну да, это енот. Вот это да. В этом стаде появилась корова-защитница. Стоит возникнуть хоть какой-то угрозе хозяину, как она тут же бежит на его защиту. Это ж надо так. Кто бы мог подумать, что кошка способна так напугать медведя, что тот от страха полез на дерево, спасаясь бегством. Встреча львицы и дикобраза оказалась предсказуема, но, похоже, они не рискнули получить урок, который надолго запомнился бы каждому из них. Казалось бы, итог очевиден, но, похоже, у акулы сегодня явно не лучший день. Скорость лошади меньше, чем у гепарда, но когда очень хочется жить, даже этого иногда оказывается достаточно. Мать на сетку ничто не страшит, даже если перед ней орел, потому что когда речь идет о защите птенцов, страх просто отступает. Охота змей на игуану. Все шло по плану, но игуана выскользнула из цепких объятий и предпочла срочно отменить это знакомство. Схватка двух белых медведей, зрелище мощное и напряженное. В этой встрече решают не только сила, но и выдержка, ведь каждый шаг может изменить исход противостояния. Наблюдение за касатками – зрелище завораживающее и мощное, где каждая их волна и движение напоминают, кто на самом деле хозяин океана. Вот и финал нашей подборки.
Еще одно напоминание о том, насколько дикая природа непредсказуема, сильна и по-настоящему впечатляющая. Здесь нет сценариев и дублей, только живые эмоции, инстинкты и моменты, от которых невозможно оторвать взгляд. Спасибо, что досмотрели это видео до конца и разделили эти кадры вместе с нами. Если вам было интересно, поддержите ролик лайком, подпишитесь на канал, напишите свое мнение в комментариях и поделитесь видео с друзьями. Ваша поддержка помогает выпускать еще больше таких подборок. Совсем скоро вас ждут новые удивительные истории и кадры, которые снова заставят сказать «Вау». До встречи в следующих видео.